подкидывай. Что мы? Огонь. Это что у нас есть вода? Подкидывай. Что это зона Раша? То есть, чтобы... Он пухнет. Подкидывай, подкидывай побольше. Листья, листья. А листья тут нет. Листья. Я нам подвез топливо. Огонек надежды. Так. Листья побольше. Загорелась палка. Кидай. Надо палку. О, толстая палка. Тихо. Надо вот так палки. Тихо, собака. Это лучше. Так. Побежала на дым, походу. Отломай. На, ломай. Ай, горячий. Надо вот это. Угу. Более. Листьями тоже. Потом пойдем, потом когда-нибудь еще на поиски. Так. Ой, не надо. Осторожно, главное не пропахнет. ну можно сказать правду и сказать, что мы затушили. Подкидывай листья. Еще листья. Ломай. Бери, ломай. Ну, давай, подкидывай дров. Да. Это нормально идет. Поделю на несколько частей. А не, лучше. Да, мы одно решили. Нет. С листьями. Ты затушил последний огонек надежды. Он там подгорает. Так. Что, сверху только листья. Очень сухие. Но у нас прогрев. Огонь. Нам с тобой за это ачивку. Получаем ачивку. Ачивку. Разжечь костер. Как в Майнкрафте, да? Ага. Только там намного проще. Его даже зажигать не надо. Кстати, так, жигу достаю. Муравей, пока ты сгоришь. Если получится горит огонь. Смотри, топливо как. Топливо все меньше. Давай я. Стоп. У меня есть. Огонек. Вот это, подожди, вот эту палку. Она хорошо горит. Она Так давай. начала. Налей.
Потеряли огонь. Все, она раскалилась. Все, пусть пока Жига отдохнет. Мы просто посмотрим. Ну все, надеюсь. Ух. Гори, ясно, чтобы не погасла. Пока мы сами не затушим. Там 100% внутренний огонь. Ну да, там есть, потому что дым идет. Мгм. И слышал, там хрустнул дровишка. Ну да. Так. Ух. Надо Жиге полностью остыть. Если, короче, он не загорится, то водой заливаем и... Ух. И дальше строим базу. Блин, а чё мы как дебилы? Маршмеллоу, когда он не разгорался, не купили. А погнали реально за маршмеллоу. Да пофиг. В следующий раз. Я могу... Опа. Отради. Ну-ка. Это в YouTube, да? Да-да-да. А? Да-да-да. Можно я обзор на базу пока что сделаю? Я уже показал часть. Если что, в конце видео. Говори. А? Тихо. Огонь надежды может быть. Разгорайся. Горит же? Ну и что, надо прям вот так вот, потом переходила к самому. Ух. Пепел. Давай я попробую. У меня есть стаж костра. О, ну я тоже ем в деревне. О! Подкидывай. Листья. Листья. Что, отлично. Все, надо, короче, просто не переставать кидать. Да. Так, ты... Второй раз добиваться огня в лесу. Достижение. Офигеть. Короче, ну надо постоянно подкидывать, чтобы он не затух. Да. Это что? Чайник вот он. Там, да, там вода есть, да, там вода. Кстати, можно, если загоремся, можно себя потушить еще. Блин, затухает, подкидывай. Видишь? Лен. Так, стоп, закрывай. Ветер. Типа, о. Ты подкидывай, я пока пойду что-нибудь еще. Листья. База. О, тут. А нет, тут железо. Подкидывай. Я за ногу Сгорается. Блин. Вот. Что-нибудь сухое.
сухое, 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 сухое. Листья, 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 листья. А помнишь, мы рассказывали, что это озеро? Мы как днем, да? Это вообще сухое. А чего ты не садишься? Я подкидываю дрова. Так рядом можно. Более крупные. Вот Начинаем подкидывать за крупные, но надо крупные. Офигенно. Вот такие надо. Вот такую. Давай, ломаем. А вот такие уже ломай. Надо такие. стоп. Тихо. Листья. Листья. Сюда, сюда, сюда. К огню, к огню. Но еще можно этот поточить песком, конечно. Надо было сделать какую-то подстилку ему. Огню. Блин, огнестойка. О! Это что, если он полностью потухнет, это значит, что он еще... Если он полностью затухнет, ну, все равно заливаем водой. На всякий пожарный. Листья, листья, листья. Гори ясно, чтобы не показывало. Погаснет только если мы сами затухнем. Вот, вот, вот. Вот, вот. Как же хорошо и в лесу, да? Угу. Смотри, человек вообще на Подкидывай, подкидывай. Все туда, все туда. Влад, если затухнет, давай потом сделаем последнюю попытку, только уже подготовим столько ресурсов. Подготавливаем к следующему заходу огня. Она тухнет. Ладно, давай подготовимся к следующему. Я вот так делаю. Минуту. Да, Я что-то видел похожее на уголь. Вот тут. Влад! Я походу нашел джекпот! Я нашел уголь! Но уголь есть. Смотри. Он гасит? Все проверим. Красит. Только мокрый. А? Ладно, может уже потушим. Ты
Надо сделать последнюю попытку. Только подготовиться нужно. Влад, подготовка. Давай жесткую подготовку. Вот сюда кидаем все, что, ну, будет гореть. Главное, не особо... Если что, палки более крупные будем рядышком, но подальше, чтобы... Трава, кстати, сухая. Ну, кстати, листья — это самая имба для начала разгорания. Тем более листвы тут до хера. Отлично. Кстати, пацаны, смотрите, что мы нашли. Да. Ну, не нашли, а нам просто отдали. А так мы бы это искали бы на мусорке. Ну, кстати, там тепло до сих пор. Слышал внутренний огонь. Блин, тут земля. Трава слишком мокрая пока что. Ну все. Вот тут прям сразу 2 листика можно. Вообще топлива не осталось. Ну ладно. Главная надежда. Разгорайся, давай. Разгорайся, давай. Вот то, что уже почти сожгено, можно подкидывать, чтобы поджечь. Где уголь? Вот. Уголь можно сюда рядышком. Но не прям притык. Блин, вообще топлива нет. Камеры, конечно, не видно. Ну, надо пробовать. Так. Был огонь, но он пропал. Короче, походу уже тушится, наверное. Ага, тушить. Ага. Огонь. Артем, а пожрать же ты с собой не брал, да? Да, конечно. Артем, А. может пока что заморозил? Да не. На, попробуй ты. Вот там, где сразу одновременно вокруг везде листья. Вот сюда куда-нибудь. Вот так. Вау. Короче, нету уже пароксида. Ну ладно.
надо уже, наверное, такие. Ща. Нельзя терять. Самое важное. Хоп. Я Хоп, уже хоп. наготове буду. М. Такое чайничка. Ай, чайничек моя работа. Ща. Что там вообще внутри, кстати? Вот зову вот так вот. Тут есть что-то огонька. Поджигись. Вон, там есть что-то, но подкину. Не вижу. Ну что, Есть шанс. есть? Наверное. Опа! Зацепила листик. Теперь, если огонь будет, то... Я писал. Да. Это не надо. Ок, дай нам огонь. Мы не зря смотрим Озер-шоу. Дай, пожалуйста. Угу. Уже больно уже. Давай! Все? Ну там топливо есть. Чтоб ты понимал. Ну за другой стиль. Подожди. Так. Оно просто было за стенкой. И теперь... Больше искр. Блин. Я пока не хочу. Просто надежду терять. Это снимаешь, Да. Там был огонек. Давай. За стенкой. Нет, не за стенкой. Опа. Давай. Все, походу. Давай, принеси ту красную. Вдруг там останется. Это потом тоже все. И трачи. На! Я пока налью вот сюда. Чтобы потом потихоньку. Там было? Ты погоди. Там было. Вообще хочу. Нет. Убери. Эу! Она на минимум. Мяу! Шампур принеси. Я тебе. Обычно.
Короче, сейчас. Блин. Чё? Да долбай. Короче, да. Тушу. Давай. Сейчас будет самое опасное. Понятно. Просто обычно, когда я тушил, когда дым вот так валил просто. Так подожди, там уже все. А может, что там использовали? Артем, давай, прям. Я прачу иду. А, блин, точно. А тебе еще долго? Все. Ладно, подписывайтесь на канал. Всем и ставьте лайки. Всем удачи и пока. Че? Я сам ничего не снимал. Долбоёб. Ладно, давай ты попросишь. Подпишитесь, пожалуйста, на канал вот этого дорогого человека. Может, мы сегодня запишем для вас видосик с Роблоксиком. Есть шанс. Да, кстати, у нас тут есть провода. Это веревки. Всем удачи и пока.